все время все это было ложью. Они теплоты разлючені були, и я и ты налякана, вона рахує дні. Я думаю, что мы могли бы поговорить о том, чтобы отпустить это. Нежно, не нежно. Чувши моїх сліз, який вже раз кажу, я не хотів розтітая дивитися, не зміг, де був вогонь.